В некотором царстве за 3 9 земель в 30 государстве жил-был сильный могучий царь. У того царя был стрелец-молодец, а у стрельца-молодца конь богатырский. Раз поехал стрелец на своем богатырском коне в лес поохотиться, едет он дорогою, едет широкою, и наехал на золотое перо жар-птицы. Как огонь перо светится. Говорит ему богатырский конь: «Не бери золотого пера, возьмешь — горе узнаешь». И задумался добрый молодец, поднять перо, аль нет. Коли поднять перо да царю поднести, ведь он щедро наградит, а царская милость кому недорога. Не послушался стрелец своего коня, поднял перо жар-птицы, привез и подносит царю в дар. «Спасибо, — говорит царь. Да уж, коли ты достал перо жар-птицы, то достань мне и саму жар-птицу, а не достанешь мой меч, твоя голова с плеч». Стрелец залился горькими слезами и пошел к своему богатырскому коню. «О чем плачешь, хозяин?» Царь приказал жар-птицу достать. «Я ж тебе говорил, не бери пера, горе узнаешь». «Ну да не бойся, не печалься, это еще не беда, беда впереди. Ступай к царю, проси, чтобы к утру 100 кулей отборной пшеницы по всему чистому полю было разбросано». Приказал царь разбросать по чистому полю 100 кулей отборной пшеницы. На другой день на заре поехал стрелец-молодец на то поле, пустил коня по воле гулять, а сам за дерево спрятался. Вдруг зашумел лес, поднялись волны на море, летит жар-птица, прилетела, спустилась на земь и стала клевать пшеницу. Богатырский конь подошел к жар-птице, наступил на ее крыло копытом и крепко к земле прижал. Стрелец-молодец выскочил из-за дерева, прибежал, связал жар-птицу веревками, сел на лошадь и поскакал во дворец. Приносит царю жар-птицу, царь увидал, возрадовался, благодарил стрельца за службу, жаловал его чином и тут же задал ему другую задачу. «Коли ты сумел достать жар-птицу, так достань же мне невесту. За 3 9 земель на самом краю света, где восходит красное солнышко, есть Василиса-царевна. Ее-то мне и надобно. Достанешь — златом серебром награжу, а не достанешь — мой меч, твоя голова с плеч». Залился стрелец горькими слезами, пошел к своему богатырскому коню. «О чем плачешь, хозяин?» — спрашивает конь. Царь приказал добыть ему Василису-царевну. «Не плачь, не тужи, это еще не беда, беда впереди. Ступай к царю, попроси палатку с золотою маковкою, да разных припасов и напитков в дорогу». Царь дал ему и припасов, и напитков, и палатку с золотою маковкой. Стрелец-молодец сел на своего богатырского коня и поехал за 3 9 земель. Долго ли, коротко ли, приезжает он на край света, где красное солнышко и синее море восходит. Смотрит, а по синему морю плывет Василиса-царевна. В серебряной лодочке золотым веслом помахивает. Стрелец-молодец спустил своего коня в зеленых лугах гулять, свежую травку щипать, а сам разбил палатку с золотой маковкой, расставил разные кушанья и напитки, сел в палатке и угощается,
Василису-царевну дожидается. А Василиса-царевна усмотрела золотую маковку, приплыла к берегу, вышла из лодочки и любуется на палатку. «Здравствуй, Василиса-царевна», — говорит стрелец, — «милости просим хлеба-соли откушать, заморских вин испробовать». Василиса-царевна вошла в палатку. Начали не есть пить, веселиться. Выпила царевна стакан заморского вина и крепким сном заснула. Крикнул стрелец-молодец своему богатырскому коню. Конь прибежал, тотчас снимает стрелец палатку с золотой маковкой, садится на богатырского коня, берет с собой сонную Василису-царевну и пускается в путь-дорогу, словно стрела из лука. Приехал к царю. Тот увидал Василису-царевну, сильно возрадовался, благодарил стрельца за верную службу, наградил его казною великою и пожаловал большим чином. Василиса-царевна проснулась, узнала, что она далеко-далеко от синего моря, стала плакать, тосковать, совсем лицом переменилась. Сколь царь не утешал, все понапрасну. Вот задумал царь на ней жениться, а она и говорит: «Пусть тот, кто меня сюда привез, поедет к синему морю. Посреди того моря лежит большой камень. Под тем камнем спрятано мое подвенечное платье. Без того платья замуж не пойду». Царь тотчас за стрельцом-молодцем: «Поезжай скорее на край света, где красно солнышко восходит. Там, посреди моря, под камнем, спрятано подвенечное платье Василисы-царевны. Достань это платье и привези сюда. Пришла пора свадьбу играть. Достанешь, больше прежнего награжу, а не достанешь, мой меч, твоя голова с плеч». Залился стрелец горькими слезами, пошел к своему коню. Вот когда думает не миновать смерти. «О чем плачешь, хозяин?» – спрашивает конь. Царь велел со дна моря достать подвенечное платье Василисы-царевны. «Не бойся, это еще не беда. Беда впереди. Садись на меня верхом, да поедем к синему морю». Долго ли, коротко ли, приехал стрелец-молодец на край света и остановился у самого моря. Богатырский конь увидел, что большущий морской рак по песку ползет, и наступил ему на шейку своим тяжелым копытом. Говорит морской рак: «Не убивай меня, отпусти. Что тебе нужно, все сделаю». Отвечал ему конь: «Посреди моря лежит большой камень. Под тем камнем спрятано подвенечное платье Василисы-царевны. Достань это платье». Рак крикнул громким голосом на все синее море. Тотчас море всколыхнулось. Сползлись со всех сторон на берег реки раки большие и малые, тьма тьмущая. Старший рак отдал им приказание. Бросились они в воду и через час вытащили со дна моря из-под великого камня подвенечное платье Василисы-царевны. Приезжает стрелец-молодец к царю, привозит царевне на платье, а Василиса-царевна опять заупрямилась. «Не пойду, — говорит царю, — за тебя замуж, пока не велишь ты стрельцу-молодцу в кипящей воде искупаться». Царь приказал налить чугунный котел воды, вскипятить как можно горячей, да в тот кипяток стрельца и бросить. Уже все готово, вода кипит, брызги так и летят. Привели бедного стрельца. Вот беда так беда, думает он. Ах, зачем я брал золотое перо жар-птицы?
Зачем коня не послушался? Вспомнил про своего богатырского коня и говорит царю: «Царь-государь, позволь перед смертью пойти с конем попрощаться». «Хорошо, ступай, попрощайся». Пришел стрелец к своему богатырскому коню и слезно плачет. «О чем плачешь, хозяин?» Царь велел в кипятке искупаться. «Не бойся, не плачь, жив будешь», — сказал ему конь и быстро заговорил стрельца, чтобы кипяток не повредил его белому телу. Вернулся стрелец из конюшни, тотчас подхватили его рабочие люди и в котел. Он раз-другой окунулся, выскочил из котла и сделался таким молодцем, что ни в сказке сказать, ни пером описать. Царь увидал, что он таким красавцем сделался, захотел и сам искупаться. Полез с дуру в воду и в ту же минуту обварился. Царя схоронили, а на его место выбрали стрельца-молодца. Он женился на Василисе-царевне и жил с нею долгие лета в любви и согласии.